Всем привет! Мы приехали на наше любимое место в Мангальсау. Смотрите, какая тут красота. Просто красотища, смотрите, шиповник прямо на песке и цветет так красиво. Обалдеть! А запах? Фотка жалко не получится. Ну, красотища, конечно. Это, знаешь, такой оазис среди пустыни. Красота. Ага. Песок расцвел. Ну, красота же. Это тот самый случай, когда прекрасное рядом с нами. Надо только его увидеть. Я так люблю воду, я так люблю море. Смотрите, ребята, как поднялся уровень воды. И сейчас на маяк пройти нельзя, если вы меня слышите. Ветер дует. На маяк пройти сейчас нельзя. Там очень-очень много воды. Она прям переливается через этот мол. Ну, очень красиво это все выглядит, конечно. Там кайтсерферы развлекаются. И сегодня ветер прямо для них.